офтальмологичная клиника Айлас. Ликование хворобы шеи за международными стандартами. Вопрос касается того, можно ли восстановить зрение после проведения крузлинга. Опять повторю, скоро был этот вопрос. Вопрос решается двумя методами. Первый метод ⁇ это склеральные линзы. Они дают возможность получить очень высокое зрение, но минус в том, что это методика, которая требует линзы одевать, линзы снимать, за линзами ухаживать. Их надо уметь хорошо подобрать для того, чтобы они были комфортны. И при правильном подборе они очень комфортны. Наши пациенты носят по 18 часов в день без всяких проблем. И мы, кстати, просим их, чтобы они пришли вечером, чтобы мы их посмотрели. И мы видим очень хорошую, спокойную разницу. И вторая альтернатива – это имплантация внутриглазных контактных линз, которые, возможно, не раньше, чем, обсуждать вопрос не раньше, чем, чем через два года, после того, как проведем кросс потому что еще в течение двух лет мы видим определенные изменения и в остроте зрения, и в оптической северной и в оптимизации коррекции, поэтому нужно дождаться этого промежутка времени.